Идет установка печи. Продолбили дырку в стене. Вставили железо вот такое в стену. То есть идет демонтаж трубы. Монтаж, не демонтаж. Монтаж идет трубы. Меня муж, видишь, поправляет. Я что, строитель, что ли? Такая вот это. Собирает ее. Сэндвич, да? Сэндвич трубу. Такую печку купили. Клеменс 1. Вот. Такой бардачок, конечно, мне предстоит потом убирать опять. Вот. Это будет, наверное, еще на завтра все перенесется. Весь все это. Но зато печка будет. Будем потом в тепле сидеть.